Всем привет! В сегодняшнем видео хочу посвятить тому, что мотор заднего ручника, левая сторона водительская, при постановке, при снятии машины на ручной стояночный тормоз издает неприятный скрип, такой прям громкий. Можно менять его. Почитал на драйве информацию, что можно смазать, вот снять его. Там есть шток, который крутит, собственно, поршень вовнутрь и наружу. И можно его залить туда смазки, и через несколько раз там постановки снять, он перестает это делать, издавать этот скрипящий звук. Купил вот такую смазку Motip White Grease, якобы для пластиковых и для металлических трущихся деталей. Ну, детскую коляску уже смазал, колесо уже не скрипит. Я надеюсь, что здесь будет такой же эффект. Для снятия нужно открутить два винта. Форкс вот здесь и внизу вот здесь. Снять фишку и попробовать снять сам ручник. Дальше будем смотреть. Итак, мотор я снял. Номерок перепишу себе на всякий случай, не знаю, это он. Или вот тут где-то надо поискать. Тут внутри все сухо. Читал, что у некоторых может быть, когда сам поршень пропускает тормозную жидкость, она вытекает сюда вовнутрь, и тогда клинит все. Весь механизм. Здесь вроде на этом этапе все сухо. Сам шток немножко шатается. Вот здесь я вижу, что вот тут можно напшакать жидкости. И вот по вот этому внутреннему кругу. Так, плохо фокусируется. Вот здесь вот этот диск вращается. Машину на ручник сейчас не ставил. То есть он должен быть свободно. Он свободно вышел. В теории должен свободно войти. Здесь я намажу жидкости вот этой смазочки и чуть-чуть попробую прокрутить и положу его вот так, пусть он полежит какое-то время, пока буду чистить посадочное место вот здесь, чтобы там все было чисто, и потом буду ставить. Вот так выглядит смазка, такая белая, и я вот так вот пока оставлю минут на 10. Сейчас немножко повращаю, пусть она, может быть, проникнет вовнутрь как можно больше. Вот так вот пошатаю штоки и вверх, и вниз, и вправо, влево по часовой против, чтобы смазка, может быть, проникла как можно глубже вот в эти все технологические отверстия. Ну и как пишут люди, что через несколько дней, буквально после смазки, звук начинает пропадать. Надеюсь, поможет. Выглядит вот так. Не знаю, насколько ты сфокусировался. Ну, я протер, насколько это возможно. Вот видео с другого ракурса. Тут вроде все сухо, не успела даже замазаться. Я чуть пыль смахнул, продул, насколько можно. И сейчас буду ставить обратно все механизм ручника. Готово. Минут 15 нам прошло на все про все. Два болта, один здесь, один напротив, внизу. Просто одеть фишку. Ну и чуть протер. Можно было, конечно, лучше протереть, но, честно говоря, первый раз поднимал машину на накрате, нет никакой страховки, поэтому я решил по-быстрому сделать это все и поставить обратно. Главное, что внутри все сухо, там чисто, никакой пыли, никакой грязи. Сейчас проверим на результат. Итак, но, к сожалению, моя малина не прокатила. И вот прошло уже неделю-две, как пищал мой мотор, так он и пищит. Пришлось заказать с разборки, на вид как новый. Сейчас будем проверять и ставить на место. И на этом, я думаю, с противным писком будет покончено. Всем спасибо за просмотр.